погибли и насколько я знаю сейчас продолжают погибать люди которые ни в чем не виноваты и которые жили своей мирной жизнью и э, были убиты фанатиками религиозными я не знаю террористами я соболезную родным друзьям погибших и я не хотел бы, чтобы подобное происходило где бы то ни было еще в мире. Что объявлено в сервы 1945 года. А в сервы события такого, может, атома первой и второй мировой войны. Главные новости. На полиции один террорист был молодый, и выкрикивали «Аллах Асбар» из-за Сирии. Один из захваченных террористов рассказал, что репутанты... Ух Ну, я з товаришами е, прийшов до посольства Франції, аби там про, проявити певну солідарність до, до тієї ситуації, до там до терактів, до серії терактів, які трапились у Франції, е, аби просто ну, показати, що це ми не байдужі до цієї ситуації. в Україні теж вже дуже часто стикаємося з, з, з цими, цими е, терористичними і актами з цієї трагічної ситуації, тому. пришли проявить солидарность до Франции.